О чем шумите вы, народные витии? Зачем анафемой грозите вы России? Что возмутило вас? Волнения Литвы? Оставьте, это спор славян между собою. Домашний старый спор, уж взвешенный судьбою, вопрос, которого не разрешите вы. Уже давно между собою враждуют эти племена. Не раз склонилась под грозою то их, то наша голова. Кто победит в неравном споре? Кичливый лях или верный рос? Славянские ручьи сольются в русском море. Оно иссякнет. Вы не читали сии кровавые скрижали. Вам непонятно, вам чужда сия семейная вражда. Для вас безмолвный Кремль и Прага бессмысленно прельщает вас борьбы отчаянная отвага. И ненавидите вы нас. За что ж ответствуете? За то ли, что на развалинах пылающей Москвы мы не признали наглой воли того, под кем дрожали вы? За то, что в бездну повалили мы, тяготеющий над царствами кумир, и нашей кровью искупили Европе вольность, честь и мир! Вы грозны на словах, попробуйте на деле. И старый богатырь, покойный на постели, не в силах завинтить свой измаильский штык. И русского царя уже бессильно слово, и нам с Европой спорить иного. Или русский от побед, от вы? Мало ли, и от верхней до Тавриды, от финских хладных скал до пламенной Колхиды, от потрясенного Кремля до стен недвижного Китая, орлой щетиною сверкая не встанет русская земля. Так высылайтесь нам, витии, своих озлобленных сынов. Здесь место им в полях России, среди нечуждых им гробов.